много в этом звуке для сердца русского слилось, как много в нем отозвалось. Ключика студенно потекла река, с невелика зачиналась каменна Москва. Зачинал Москву славный русский князь, русский князь Мономаха сын. Величали его князем Юрием Долгоруким. Отшельника внимал, белокаменный, великий, вырос Кремль и засиял. Государь всея Руси Иван Третий, правнук Дмитрия Донского, создал русское национальное государство, сбросил многовековое татарское иго. За 240 лет татарского ига вот тебе русского хлеба, коврига! Построил стоящие и поныне величавые стены и башни Кремля. Минули годы, ушли в историю царь Грозный и Борис Годунов. Русскую землю оскорбляли и грабили интервенты. В Москве хозяйничали польские шляхтичи. И тогда Минин и Пожарский бросили клич: «Наша правда! Бейте до смерти!»
Красная, освобождать русскую землю, освобождать Москву. Да не опустим меча, доколе ни одного ворога не останется на нашей земле. Прошло 200 лет. Шел 1812 год. Полчища Наполеона подступали к Москве, оскверняя русскую землю. Благослови Москву, Россия. Неумолимый бег истории снова поставил Москву в центр событий. Снова запылала Москва, но уже пламенем грозного 1905 года. Революцию 5-го года последний монарх водворял на Руси мир и благоденствие. Thank you.
Но борьба рабочего класса не прекращалась. год. Партия Ленина-Сталина привела народ к Великой Октябрьской социалистической революции. Год. Немецкие полчища рвались к Москве. И вся наша страна, затаив дыхание, слушала великого Сталина. Пусть вдохновляет вас в этой войне мужественный образ наших великих предков. Александра Невского, Дмитрия Донского, Кузьмы Минина, Дмитрия Пожарского, Александра Суворова, Михаила Кутузова. Пусть осенит вас победоносное знамя великого Ленина. А бой идет. И битым немцам вдоль дорог завалены канавы. Забыл, как звать, моя Москва. Забыл, как петь, Москва моя. Нет, ты возьми ее сперва, Москву-то, вещь упрямая, с непобедимой головой. Москва над той рекой Москвой стоит, гудит та самая. Ты наша молодость, наша слава. И город Ленина приветствует тебя! И от всей необъятной советской страны тебе, матушка, Москва наша, именинница, любовь и поклон.
стоит, гудит, та самая! Великий русский город, пламенное сердце могучего советского народа. Слава великому полководцу земли русской, Сталину! Слава!